Исповедь – это таинство, в котором человек говорит о своих грехах Богу в присутствии священника. Установлено оно было самим Иисусом Христом. Когда Господь установил свою земную церковь, как общество верующих людей, объединенных единой верой и таинствами, то Господь и ученикам, апостолам дал такой завет. «Примите Духа Святого, кому вы простите грехи, тому простятся, на ком вы грехи оставите, на том останутся». То есть, в принципе, власть вязать Решите прощать человеческие грехи, Господь дал в руки святых апостолов. А апостолам, значит, всей церкви. Святые отцы называют покаяние вторым крещением. Если при крещении человек очищается от власти первородного греха, переданного ему при рождении от наших прародителей Адама и Евы, то покаяние смывает его от скверны собственных грехов, совершенных им уже после таинства крещения. Некоторые люди бывает, приходят и задают вопрос, а можно мне второй раз перекреститься, потому что я совершил в жизни очень много нехороших дел. И человеку тогда предлагаешь прийти на исповедь. Исповедь это есть как раз вот возобновление той благодати, которая была получена человеком в крещении. Но таинство исповеди не может совершиться без осознания человеком своей греховности. Если мы говорим, что не имеем греха, то обманываем сами себя. Ведь грешишь каждый день. Нет такого дня, который бы мы прожили, и вот сказали бы, сегодня я прожил день свято. Я даже сегодня и совесть меня ни за что не укорила, не обличила. А на самом деле практически каждый Божий день человек проживает во грехе. Выдеть грех в себе, причем не только большой, но и малый, это подвиг. При этом ни в коем случае недопустимо оправдание себя. Это уже не покаяние. Порой бывает, человек приходит на исповедь, и вместо того, чтобы укорять и винить самого себя, он винит всех окружающих его людей. Тот не так сделал, этот неправильно поступил, другой на меня так косо поглядел и так далее и тому подобное. Получается, что человек свою вину перелагает на другого человека. Когда на исповедь мы приходим, мы должны никогда не искать себе оправдания. Мы должны, наоборот, сами выступить в роли судьи самому себе, вынести себе приговоры. Тогда судья Бог, он прощает человеку его грехи. Нужно помнить, что исповедь – это не только осознание собственных недостатков, но прежде всего жажда очиститься от них, а поможет в этом священник. Священник он выступает на исповеди не в роли судьи, который стоит и выслушивает, и потом приносит человеку какой-то приговор. Нет. Задача священника, человеку помочь, насколько возможно раскрыться и помолиться. И священник, он, с одной стороны, ну, должен быть тем, так скажем, духовником, который человека направляет на правильный истинный путь, как правильно поступить, как не нарушать заповеди, насколько возможно жить праведно и свято. Накануне исповеди желательно почитать соответствующую духовную литературу. Некоторые постятся. Однако и без подготовки священник всегда выслушает человека, который хочет покаяться в своих грехах. Допустим, великий день Великий четверг все идут на исповедь, и люди, даже просто случайно зашедшие в храм, они встают в очередь и, допустим, подходят к исповеди. Подходят они ни разу не были. Но я думаю, что все равно это не случайно, что человек встал, пришел в храм, и вдруг на исповедь подошел. Тогда человек говорит, что вот вы можете, раз уж вы пришли, поисповедоваться. В разных церквях существуют свои правила, с какой периодичностью нужно исповедоваться. Один раз в неделю, один раз в месяц, четыре раза в год во время поста. Конечно, чем чаще, тем лучше. Но главное, по зову души. Богослужение в нашем храме на этой неделе будет совершаться, в пятницу вечером будет совершаться вечернее богослужение, и в субботу в 8.30, как обычно, Божественная Литургия в этот день совершается дание праздника, ведение во храм Пресвятой Богородицы. Минувшую вторник мы совершили великий 12 праздник, вот окончательное богослужение, в котором еще будет совершаться молитва слове этого праздника, почему называется отдание праздника, то в нашем храме в субботний день в 8.30 будет Божественная Литургия. И все ночные праздничные обдения будут совершаться как обычно, в 17 часов в субботу вечером. И в воскресный день будет совершаться Божественная Литургия в 8.30 утра. В это воскресенье Святая Церковь празднует память одного из сибирских святых, святого святителя Иннокентия Иркутского. 4 декабря в день ведения во храм Пресвятой Богородицы Покровский храм посетили отдыхающий геронтологического центра «Тонус». Священник Ерей Николай Симон рассказал гостям о празднике, после чего каждый смог приложиться к мощам 24 святых. 2 декабря Покровский храм в очередной раз встречал воспитанников детского дома. В Божественной литургии ребята приняли святое причастие и по окончании службы, получив благословение от батюшки, посетили воскресную школу.